Сегодня к вам с чаем. На канале будет большое видео о том, как сделать чай вечной молодости, так я его назвал. Подробно, в пропорциях, из чего, как и почему. Скажу только вкратце о том, что действительно это было большим открытием. Смешение этих чудных компонентов, которые будут в том видео на канале. Так что смотрите, подписывайтесь, будет много интересного. Чай вечной молодости. Почему? Потому что смотрите на канале.